У нас мафия на каждом шагу. Что там американцы? Мы все видим наизнанку. Что там происходит? А у нас... Говорите правду. Кто лидеры мафии? Уже Говорите. 100 лет кто управляет? Кто 100 лет все, значит? Ленин и Сталин. Я был уверен. Они не умерли. Они живы до сих пор. И Берия жив. И вы скоро это узнаете. Владимир Ильич, вы простите, так как мы уже переходим в раздел совсем других телевизионных программ на других каналах, да, я чувствую, что мне надо такой кристаллический шар уже ставить и вызывать дух, а они где тусуют? Кто? Ну, Ленин, Сталин, Берия, они все лежит, в мавзолее, да? У стены сидят и наблюдают. Почему коммунисты не разрешают перезахоронить Ленина? Там у них штаб, компьютеры стоят. И Ленин дает указания. Понимаете? К сожалению, реально они сами получают. Но для народа цветочки пишут, Владимир Ильич, спи спокойно. Это же страшно. Почему они не хотят убрать Вы понимаете, Ленина? что вы сейчас делаете? Что? Вы понимаете, что американская разведка... Дураков из нас делают? Нет, нет, американская разведка вот смотрит все наши передачи, И записывает за вами каждое слово. Да. Они же это использовали, в частности, в докладе о вмешательстве России в дела Америки. Да. У них же сейчас реально, они с ума сойдут, они все свои средства бросят на то, чтобы ночью выйти на И Красную они площадь. похоронят Ленина. Они американскими руками похоронить Ленина. И штаб закрыть. Последний штаб революции, вот он там лежит. А Сталин в горе. Трамп членов ЛДПР. Я уж уверяю, Трамп когда член мемуары ЛДПР. ходят. Теперь главное. Ребята, всем привет! Недавно наша верхушка отметила 100-летний юбилей комсомолу. Ну, это такая организация, которая была при Советском Союзе и являлась ступенькой наверх. В общем, этот праздник отметили с размахом, несмотря на то, что этой организации уже нету. Но наша верхушка в угаре ностальгии отметила ее 100-летний юбилей. Только вот я не пойму, а какое вы теперь имеете отношение к этой организации, если вы, я имею в виду чиновники, которые там сидят уже десятилетиями, изменили ее идеалом. Там воспевали социальную справедливость, идею общественной экономики, когда заводы принадлежат рабочим, земли крестьянам и т.д. Там не терпели частной собственности. Это ваше прошлое, вы прошли эту школу комсомола и ступали дальше к власти в СССР, а теперь, когда формация поменялась, вы стали, я даже не знаю, кто. Уж точно не детьми Адама Смита, который воспевал рыночные отношения. Как вас в народе называют сейчас? Как вас можно назвать сейчас? Не хочу продолжать в этом духе. Каждый пускай сам решает. Однако ясно, что дважды в одну и ту же воду не войдешь, но власть туда тянет. Я имею в виду в комсомол. Ностальгия же. Ведь по сути они не изменились. Они управляют страной по-старому, хотя и трындят о демократии, о рыночной экономике, которую так и не построили. Ну, конечно, свою жизнь они хорошо устроили. Вот такие дела. Ну, конечно, возможно, когда последний номенклатурщик, облеченный властью, уйдет в мир иной, страна и заживет в полную грудь. Ну, скинув с себя вот эти старые одежды прошлого.